Сегодня мы про фотинию. Одно из моих любимых растений – это фотиния пильчатая. Сочетание золотистых, зеленых и пурпурных листьев делает ее сверкающей в солнечных лучах, как радуга. С латыни название фотиния так и переводится – сверкающая, радуга. Фотиния оправдывает свое название, поскольку край листа у фотинии именно пильчатый. Листья очень похожи на листья магнолии, но у магнолии край листа цельный. Фотиния интересна тем, что весной в период цветения прошлогодние листья приобретают пурпурную окраску и происходит листопад. Под пологом фотинии можно видеть вот такой красочный ковер. Ажурные соцветия фотинии образуют цветущие стены. И, кстати, Светланы, фотиния – это ваше дерево. В крещении имя Светлана преобразуется в фотинию. Дерево фотинии часто не имеет ярко выраженного ствола, и поэтому заросли фотинии образуют целую рощу. Хороша фотиния, вот только с запахом подкачала. Фотинии украшают парки приморских городов южного берега Крыма.